части. Расскажу, как начались, расскажу, в чем мы сейчас и, в принципе, планы на жизни. Следующий слайд. Начались мы в 2011 году. В тот момент я работал в КПИ. Тут к вопросу об отношении администрации и там, независимых СМИ. Вот я был частью администрации и непосредственно моей задачей было вот, наладить вот эту всю историю. Вот эту, сейчас это называют там, информационное поле университета, а тогда -да, мы просто не запаривались, у нас были громкоговорители на улице и искали, что давайте что-то сделаем с ними, чтобы в случае беды там, студенты знали, куда бежать по поубежище. Потом это, из этого получилось радио, вот, а лайф это было как такой побочный продукт этой деятельности. На втором году своей работы в департаменте учебно-воспитательной работы мы вернулись как-то с товарищем ну, с одного тоже подобного мероприятия, и подумали, что как-то ВКонтакт недооценен. Вот зря мы им не пользуемся так активно. Вернее, мой товарищ пользовался активно ВКонтактом, но не так. У него был акт, один из самых популярных в университете, вернее, самый популярный. Вот. А ВКонтакте только выкатил вот этот формат пабликов. Ну, мы так, про... на всякий случай зарегистрировали страничку, которую планировали, возможно, когда-нибудь руки дойдут, развивать как, э, ну, как такой ресурс э, КПИшный. У нас основная жизнь была сосредоточена больше все-таки э, на стендалоне, э, там, там после какую-то оперативную информацию и контакт дублировал. Э, Дмитрий Владимирович не зря он нам обеспечил первую тысячу подписчиков. Потому что вот э, то, что мы делали в впрок, как, э, на всякий случай, зарегистрированный паблик, мы одиннадцатый э, год... Я не знаю, тут много первокурсников, третьекурсников, э, копышников меньше, но капышники плюс-минус помнят. В одиннадцатом году начались терки, такие, ну, обострились терки Министерства образования и КПИ, там не хотели долго назначать ректора, выборы и так далее. История такая длинная. И вот мы, в принципе, пытались оперативно об этом информировать, и на всякий случай мы вот ну, так сели и подумали, что, вот, что бы мы делали на месте там, противоположной стороны. Мы как-то попытались эту коммуникацию нарушить. Как ее легче всего нарушить? Наверное, там, обломить э, хотя бы на некоторое время возможность там, э, на сайты писать. Да? И мы просто подстраховались, сказали, вот смотрите, в случае чего вот, вот на этом паблике мы будем дублировать некоторую информацию. Вот. И так мы за ночь там до тысячи догнали, а это уже такой психологический предел. Тогда мы еще не были какими-то там совсем платформой-платформой э, основной КПИшной, но вот там уже сконцентрировалось. Вот тысяча этих людей, не только так вот как количественно, там туда подписались те люди, кому была не безразлична судьба университета в этот важный момент. Это, ну, э -э мы тогда еще чуть-чуть гнались за количественными показателями, но чуть попозже у нас это прошло, и мы начали какие-то новые цели ставить. И вот следующий слайд об этом, о том, когда вот Live начал по чуть-чуть превращаться в такую платформу, где можно, в принципе, пробовать вещи такие с оффлайн-выхлопом. В 2012 году мы там спросили, вот на что деньги идут, наши профсоюзные взносы. Тоже, для не минутное лирическое отступление, в КПИ там такая своя атмосфера, э, все время драчки между профсоюзом и студсоветами. И вот департамент, в котором работал я, его традиционно относили как к лагерю студсоветовскому, он всегда там был против профсоюзов, и вот, как бы вот этот пост восприняли как вот элемент вот этой войны. Да? Вот что, вы, что вы нас спрашиваете, как будто вы не знаете. А на самом деле история простая. Э, в 2012 году я в КПИ уже... 27. Мне было 27. Лет с 3 трех я себя помню в КПИ. То есть вот 24 года. Ну, осознательно а я себя помню курс, конечно, с первого, но вот я всю жизнь думал, что вот в маяк, вот тоже маяк, КПИшники знают, те, кто не знает, летний наш лагерь, мы ездим туда вот так задешево, потому что вот мы там члены профсоюза. И вот у меня где-то тут 5 апреля 2012 года где-то за полчаса до поста происходит просто такое откровение. Мне вот человек, которому оснований доверять у меня нету, объясняет, что нет, ничего общего между вот этими поездками недорогими и э, тем, что ежемесячно там со стипендией студентов, ну или там сотрудников снимается один процент, ну нет. В следующий вопрос, а на что что-то деньги идут, он мне не смог ответить, но я решил спросить, оказалось, что таких не знающих, не один я, 86%, Но вот эти 6, 6, 14%, которые знают, они тоже, там, это был самый, наверное, эпичный тренд года, вот, но там оказалось, что все так и думали, что ну да, нет. Казалось, что нет, это стало таким началом большого диалога нашего с профсоюзами, принуждения профсоюза к прозрачности, но это такая вот попытка выхода в офлайн такой вот качественно, связано конкретно вот с тем, о чем мы говорили до этого, там, о том, как делать свой лучший вуз лайками и прочее, прочее, прочее. Дальше. Про башню тоже, наверное, вы слышали где-то в активной и так далее. Башня просто эталонный кейс того, как вот история, которая начинается абсолютно не там по разнарядке администрации, а вот э, инициатива снизу, мы поговорим чуть э, попозже об этом, э, вот как она с помощью в том числе этих лайков наших э, э, ну, отделесивается, да, это одно и то же помещение, просто там с разницей одного два года, э, один из ключевых этапов, представители многих вузов, и я уже так смотрю по лентам, Идеи X там уже почти все, да, наверное, заявились. Вот, и хотят в этом что-то вырвать. Вот мы тоже тогда хотели вырвать и вырвали. И ключевой этап — это голосование. Это была красивая история. Вот как-нибудь будет интересно. Там вот сам этап голосования — это была такая вот битва стратегий. Ну, не буду тоже детально останавливаться. Дальше поехали. По поводу тегов хотел отдельно сказать хорошая история тех, кто только начинают или хотят как-то организоваться вот свои локальные площадочки используйте их, но не это самое не, не тоже не надо, потому что иногда встречается там миллион э, тегов. тех Тэг абсолютно такая штука рабочая, извините, для тех, для кого это вообще общее место, но я вот просто ленты гляжу, иногда это вот эти два это наши рабочие э, техи, постоянно по ним ведется мониторинг информации не исключительно, есть еще пару вещей, но это ключевые. И, как правило, у нас уже наши ребята все знают, что вот когда надо, чтобы эту штуку увидели, они ее маркируют, мы видим, дальше смотрим, что происходит. Это история про сюжеты. Штука, которую рекомендую. Вот я вижу, у некоторых вузов уже пошла тема, когда там, к примеру, какие-то няшные картинки своего вуза, они уже там, там уже имя рек, лук, еще чего-то, или какие-то свои локальные местные названия, которые позволяют человеку, который интересуется этим, нажал, все сюжеты выше, либо, то есть это такой, это хороший инструмент, он работает. Конечно, лучше, когда людей больше, там это заметнее, но когда... Меньше людей тоже работает, позволяет организоваться э, ну как, людям по интересам. И сюжеты. Сюжеты иногда бывают такие вещи э, динамично развивающиеся. Вот как бы, жесть, это, вот, история о пару слов было. Вот у нас начались какие-то вот, вот регулярно появляться истории о трешаках на территории как бы ограбили, украли еще чего-то. Вот и э, эти вещи надо было наблюдать динамики, для того чтобы адекватно на них прореагировать. И вот промаркировались, сюжет есть, сюжет начинается, происходит и дальше заканчивается. Вот, но потом просто все, интересующиеся сюжетом, с ним работают, либо все, кто у кого есть сообщить по теме, они маркируют и сообщают дальше. Э, про администрацию. О, oh, сори. Это наш лектор с человеком каким-то был вопрос о том, как нам взаимодействовать с ним. Вот задача всех студенческих СМИ, мне кажется, вернее, если они хотят иметь, э, если они хотят, э, если они хотят э, не только ну, вот, остаться в интернетах, но и иметь выход в оффлайн, всеми способами затягивать туда людей, принимающих решения, конкретно администрацию им в этом смысле повезло, наш ректор, он, ну, в отличие от многих людей таких возрасте и статусных, он заходил в соцсети сознательно, он сам принял это решение, это не была история о том, что вот сейчас модно и я зайду. Это действительно инструмент, он раньше им пользовался чуть более активно, но и сейчас мы ну, знаем, что он пользуется все-таки все сам в основном. Вот. После него зашли, к примеру, проректора. Они, конечно, ну, это такая имиджевая история. Но эти имиджевые истории, вот они живут ровно вот эти пару дней, пока там вот он зашел, все рады, налайкали, подписались. А потом там ничего не происходит, ну и, окей. Вот. Или там начинается какая-то, их помощники начинают какие-то там эстафеты репостов, которые... В принципе, можно почитать и на других ресурсах. Но не за это мы любим администрацию. Но если это типа, попал человек туда, вот это к шеве скорее такой месседж. Вот вы буквально рваете, а я бы на вашем месте пылинки с него сдувал и не сделал бы ничего, чтобы он обиделся и ушел оттуда. Потому что это единственный способ, такой самый короткий путь, как мне кажется, для того, чтобы, к примеру, сообщить о проблеме, попытаться узнать реакцию на... и так далее. Вот. В НАУ хороший есть казачок, сам ведет Эту историю это очень круто, известный случай, когда человек просто реагирует, то жена, у ректор зарегистрирован, он не ведет свою страницу. Ну и так далее. Едем дальше. То есть я к чему? С администрацией не, не надо. Вот, вот мы независимая студенческая СМИ или там медиа, и все, и мы не дружим с администрацией, потому что они зло априори. Ну нет. Надо смотреть. Вот нет каких-то универсальных вещей. Вот есть ситуация, где администрация красавчики, и надо об этом сказать, что ух, класс, вы молодцы, что вот там починили нам ступеньки, о которых мы там вам вот, три раза сообщили на страничку. Но ну, и надо порвать, когда там какие-то проблемы действительно не решаются. В этом смысле площадка университетская в соцсетях нормальная. Пару слов о штуках, которые, ну, подписал и братские проекты, но это, в принципе, естественная история развития какого-то студенческого проекта, когда вещи, которые непосредственно не являются там, вашим основным, да, но они, ну, они есть частью жизни, там, студента или, там, сообщества, ну, но чтобы не превращать перекос, да, кому-то картинки интересные а кому-то нет. Создавайте отдельные сообщества, отдельные тематические вещи. Вот из штук, которые э, реально крутые залетели взлетели у нас, это бюро находок. У нас реально начало в один из моментов шквал просто прилетания э, в предложку там что потерялся брелок, нашелся брелок, еще чего-то, еще чего-то. Сначала это круто, потому что качался э, один из нормальных тегов, как и help. То есть это такое приучение сообщества к тому, что мы друг другу можем помочь. Просто сообщил о том, что у меня либо беда, либо я там э, знаю, что вот я что-то нашел туда, и я готов отдать. Это очень крутые вещи. Они, э, они, они не выглядят как-то вот совсем медийно, но мне... Э, вот когда у нас эта штука взлетела, вот этот хэштег стал такой нормой, мне это, наверное, более ценно, чем там новая тысяча подписчиков каких-то, ну и так далее. Третье да, — это мы пробовали собрать на одной площадке сообщение о вакансиях. Пока оно у нас так полумертво, но, во всяком случае, мы туда вот все отправляем, все прилетает на лад по поводу работы. И я это наша гордость, и это я, то, чего э, хотел бы, э, чтобы в остальных вузах вот, перенимать, это хороший опыт, это не зазорно, когда вы, не являясь, ну там, по профессии, обязанными этим заниматься, вступительным процессом, вы даете вашим абитуриентам возможность узнать из первоисточника там, о своем ВУЗе, о специальности. При этом очень важно не лакировать действительность. Вот просто вы там отучились на третьем курсе, условно факультета, там, физического какого-нибудь, и вы рассказываете, что да, вот это классно, есть там, а, это, а это проблемно. Чтобы человек сознательно подходил к выбору. Вот мы это сделали, в этом году у нас, ну кто видел. У нас вызвалось 300 человек-добровольцев, готовых рассказывать об этом в это Реально несложно, но с другой стороны, не все готовы. Идем дальше. О, это реально важный слайд. А кто знает про такой слайд Единая Поляна? Я. Yeah. Меньше половины, но вот те, кто знает, они могли видеть этот э, текст. Я писал более детально. Вот в КПИ мы пробуем э, называть эту штуку «низовые инициативы». Это вот то, вот то, вот то, по сути, ради чего мы последний год, вот этот наш кураж делать лайф, делать какие-то там смежные проекты, вот то, что нам как бы намекает, что то, о чем говорил э, Акименко, когда по-моему о том, что СМИ, студенческая три года живет, то это, конечно, ерунда. Вот у нас одиннадцатый год, вот сегодня 15-й, а все как-то хочется делать, вот именно в том числе из-за этого, из-за вот этого выхода в офлайн, когда Соцсети у них роль большая. Они являются вот этой платформой, где ребята простые, обычные, которые, которые не на работе, а вот просто им болит да за то, что что-то не так у нас на нашей нашей локальной общности, что-то с ними не то. Вот они готовы, во-первых, сформулировать правильно проблему, во-вторых, возглавить вот вот эта вот группа таких же ребят, которым тоже не безразлично, и решить эту проблему. После того, как проблема решена, вот в принципе можно дальше не, не продолжать. То есть такой совсем-совсем антипод, многих формальных структур. Тоже э, я, я понимаю, что я в полторы минуты, наверное, тут не успею вам детально, но будет интересно э, расскажу, покажу. Но вот если где-то будет эта презентация лежать, гляньте, а лучше зайдите на летпол, дочекните там про подробно. Дальше. <laughs> Договорились со всеми коллегами, что вот один из слайдов будет статистика, сделал только я еще кто-то. <laughs> не важно. Вот лайф сейчас такой, вот у нас средние 4К человек. Вот при этом на это СМИ потрачено ноль денег. Но это не СМИ, это скорее локальное средство информации. Но в принципе считаю плюс-минус адекватное. Дальше. Последний слайд. Живи, люби, копы, это когда-то, ну, это сейчас как история про то, что это вообще древняя, предревняя штука, вот, но она тут не случайно рядом с афишей радио дня, радио Денья», на которую я вас приглашаю, 29 мая приходите все, это такой самый большой наш, наш внутренний праздник, символизирующий конец всего и начала лета вот и вот живи любви копы которая у нас там, на, на скрижалях да, под, под написано вот оно родилось как один из э, слоганов э, по моему на 2012 радио но он так вот что-то там все важное, что вот нас колышет вот тех людей которые это делают делаю не один я а есть вот, группа людей все больше их с каждым в что ли, которым не безразлично то, где они находятся, и они хотят делать его лучше. Вот как-то так. Спасибо.